Сейчас не туда вошел. Старый. Сейчас. Да, значит, смотрите, что будет происходить. Да, вот надо перейти, переход на старт. И это отдельный сайт, на котором вся будет спартакиада разворачиваться. Какого ты сайта? 8 команд не выдержит? А? 8 команд не выдержит? Нет, 4. Пока по 4. Ну, то есть я придумал пока вот такой вариант, который 4. Значит, коллеги, еще раз, вы заходите с сайта, там страничка конкурс, или как там, Герквест 5×5. Значит, вот так выглядит наше игровое поле. Значит, вот так выглядит сайт, на котором вся процедура, вот, игра будет происходить. Значит, смотрите. Значит, у нас 4 команды, у каждой команды свой цвет. Красный, синий, зеленый, желтый. Мы зеленые. Мы зеленые, зеленые. Сейчас вкладочка поле с заданиями. Вторая вкладочка онлайн-табло. То есть мы с вами в режиме онлайн будем видеть, как продвигаются команды и наблюдать друг за другом. И параллельно мы будем эти задания выполнять. Посмотрите, если вы откроете вот эту вкладочку поле с заданиями, то вы все увидите вот такое поле. Оно снабжено гиперссылками. Значит, процесс будет выглядеть следующим образом. Красная команда находится вот здесь и должна в результате игры пройти в противоположный угол. Значит, соответственно, синяя пройти в противоположный угол. Зеленая противоположный угол. Значит, вот эти вот все клеточки, они активные. В каждой клеточке содержится задание. Значит, правило такое. Нужно двигаться от клеточки, скажем, красным, от А1 к клеточке D5. Но не по диагонали, а по, ну как ходит ладья. То есть нужно двигаться вот таким образом. Можно вот так. Естественно, количество ходов будет всегда одинаково, если вы там, ну, не крутитесь где-то. То есть 10 ходов вам нужно сделать и решить 10 задач, чтобы из этой клеточки попасть в эту. А могут одновременно две команды оказаться в одной? Могут. Да? Могут оказаться в одной команде. Значит, наша задача главная, вы можете сразу для себя траекторию проложить команды, да? И разбиться на одном компьютере. Одна задача решается, на другом другая задача решается и так далее. Но самое главное, вам нужно добраться вот, из одной клетки в другую. По диагонали нельзя. То есть вы, ну, по диагонали... Да, Google документы. Коллеги, я сразу прошу не уйти вот с этого листочка, а перейти вот на большой листочек. Первый листочек сделан для того, чтобы на онлайн-табло маленькая картинка была. Ну, это чисто технически. А перейдите сюда. Скрыть я не мог, иначе бы я не видел тогда вот этой картинки на этом табло. То есть вы сразу переходите на лист, который называется «Команда 1». И вот в этом поле вы отвечаете на вопросы. Допустим, вы открыли поле 1, прочитали задание, его выполнили, и сюда вбиваете задание. У вас автоматически будет высвечиваться, если вы набрали все верно, да, то есть решили задачу верно, то у вас у красной команды красным будет высвечиваться квадратик. И мы сразу будем видеть, где какая команда находится. Покажу, как она выглядит, и вы поймете принцип. Значит, вот смотрите, я открываю таблицу, да, вот таблица открыта в Excel, не в Excel, а в этом Google, да. Значит, вот здесь вот есть кнопочка, где формат. Формат. Нажмите кнопочку формат и условное форматирование. Посмотрите, справа открывается у вас окошечко. И вы поступаете следующим образом. Если вы откроете, то вы увидите. Значит, вот здесь вот, вот справа поле написано текст в точности. Да? На самом деле там можно цифровой формат. Если вы развернете, то, ну, кто в Excel работал, тот знает, что там достаточно много. Формат, условное форматирование. Еще раз, формат и условное форматирование. Но вы ячейку должны выделить какую-то. В этой ячейке вот это условное форматирование задается.
Значит, вот смотрите, если вы тут активируете, тут есть разные функции, по которым условное форматирование будет работать. Значит, смотрите, предполагается, что на каждый вопрос моей таблицы однозначно верный ответ. В этом случае я использую опцию, которая называется текст точности. Я набираю кнопочку текст точности. И вот здесь выписываю ровно посимвольно тот текст, который должен в этой ячейке быть, чтобы ответ был верный. И при этом я заставляю эту ячейку окраситься в синий цвет. Все. Ну и чтобы не видно, еще и чтобы текст был тоже синим цветом, чтобы не было видно для других, если вы в одном табло. Но вот на этом принципе все основано. То есть еще раз, грубо говоря, вы берете, допустим, 25 вопросов составили из любой предметной области с однозначным ответом. Эти ответы вы в каждую ячейку для себя, грубо говоря, вписали сначала, а затем используете вот эту опцию условного форматирования. Значит, есть какие, ну, вот, мой личный опыт какой там, что у меня возникло. Во-первых, я в картах Google давно работаю, и мне кажется, что сейчас сервис в худшую сторону изменился. Понятно, что там все рассчитано на мобильные гаджеты, мало кнопок, все на сенсорном уровне работает. Но те функции, которые раньше были, они отсутствуют. Например, раньше были на картах точки, где онлайн-камера работает. И можно было заглянуть и посмотреть вот в режиме онлайн, где находится в Москве, допустим, там тот или иной перекресток. Этого сейчас нет. Дальше, если вы обратили внимание, когда вы в панорамном режиме гуляете по улицам, то скрыты не только лица людей, которые встречаются, но скрыты номера машин, скрыты все таблички практически. Ну, ты вот подъезжаешь там в какой-то музей, да, на этом музее, на этом мемориальная доска висит, там написано, вот это все затонировано. И это, вот, мне кажется, ну, лишнее. Почему не почитать, не посмотреть? Режим работы там каких-то магазинов, он тоже вот замазан. Ну, где-то, может быть, осталось, но где-то есть. Значит, кроме того, естественно, вот эти вот панорамные снимки, они устаревшие. Вот мы, где бы мы ни были, да, там 12, ну, максимум 13 год. Я не знаю, это может быть из-за санкций у нас, с нашей стороны санкции, что мы Google не пускаем по нашим улицам ездить. Но, тем не менее, вот такие вещи мне бросились в глаза. Это во-первых. Во-вторых, ну я уже сказал, что тут не обязательно с картами работать, можно все что угодно, любую предметную область выбрать. Да, во-вторых, вылетело что-то из головы. Ладно, пропустим. Илья Иванович, все-таки Да. инструкцию нет, но все-таки да. Мастер-класс. Как можно это сделать? С чего начать? Ну хотя бы на одной ячейке нам можно шаги? Можно. Я постараюсь написать. Ну вот чтобы вот, Постараюсь хотя бы написать. может это какой-то документ. Хорошо, я постараюсь написать. Не, ну